Всем привет! День у нас, в принципе, хороший, но чувствуется, что есть какое-то недовольство, есть какой-то негатив. Я считаю, что это связано с тем, что мы практически не отдыхаем. То есть вот спустя 15 дней мы не делали себе никаких выходных, ни перерывов, что тоже хорошо. Но надо давать телу тоже отдыхать, надо отдыхать голове, нужно подпитывать какие-то ресурсы, поэтому мы поняли это для себя и будем делать некоторые перерывы. Может быть, даже мы пропишем это в нашем графике, то есть когда мы сможем это сделать. Вот. Очень важную вещь мы поняли сегодня, это по новой нашей нише и в целом по бизнесу, если строить дальше. То есть, если какую-то новую нишу подключаете, или мы ее подключаем, да, там это не важно, то Самое главное учитывать время на анализ, время на рекламу, время на просчитывание бюджета. Это все очень важно, потому что, несмотря на то, что мы активно сейчас все это сделали, в принципе, уже подходим к завершению. Но стало ясно, что если мы рискуем подключить новую нишу, то нам нужно с нуля это все прорабатывать. Хотя, в принципе, система понятна, и нам уже довольно-таки проще это сделать. Но можно это и необходимо учитывать. Сейчас рубашки у нас находятся на этапе уже запуска, несмотря на то, что мы параллельно делаем какие-то продажи, но это все мелко, нужно уже более серьезно. То есть подключать уже инструменты, о которых вам расскажет Вадим. В общем, будем это все прорабатывать и будем учитывать уже все моменты, которые мы прошли. всем привет. По поводу ниши рубашки, значит, я поделюсь с вами техническим моментом в плане, как запускать какие-то акции, как запускать интернет-площадки под рубашки. Значит, что мы будем делать? Мы сейчас делаем уже сайт, делаем сайт, это самые ключевые задачи. Группа ВКонтакте должна быть очень аккуратной, с вики, разметкой, с постами, с людьми, то есть с репостами, с лайками. Это все должно быть аккуратно и выглядеть, все очень качественно, что это, это стоит денег. Это Чтобы сделать это за 2-3 дня, это нужно немного вложиться, именно в свои, ну, бюджет свой, немножко потратить. Это не так дорого, но все равно чтобы это выглядело аккуратно и вызывало доверие у наших покупателей. Дальше сайт. Сайт уже делается, мы решили сайт сделать самый обычный, самый простой, на известной нам бесплатной площадке, где можно делать интернет-магазины. В общем, было, стоял выбор между тремя площадками, где можно сделать интернет-магазин. Мы выбрали самый простой, потому что решили не заморачиваться, так как сильно конверсию это, конечно, не сильно конверсия не упадет, но что мы будем делать? Сейчас нам надо сделать сайт понедельник. А В понедельник я уже договорился со знакомыми с, с купонных сервисов. Мы будем выставляться именно на купоники. Как это будет выглядеть? Мы будем выставляться сначала на купониках первого эшелона, вот, допустим, групонку и купон выгода беглеон, самое главное. И на 10 или 5 мелких купонниках второго эшелона. Там их много названий, я уже не помню. В общем, вот так вот это будет выглядеть. Что, э, да, продажи рубашек сейчас идут, но сейчас это на мелком уровне идет все. Нужно быстро действовать, нужен опыт. Сейчас будем подключать дополнительные источники, как это сделать. Будем, это уже попозже я вам расскажу. Значит, что по нашей нише, которую мы занимались с самого начала, именно автогаджеты. Значит, как уже говорил, лендинг провалился, и заказы со старого сайта идут, они до сих пор идут, по два, по три, по одному заказу в день. Значит, что мы решили сделать? Мы будем сейчас расширять наш старый сайт, который сделан на бесплатном конструкторе, который непонятно как работает, я уже говорил. Будем добавим туда несколько подниж, еще плюс 10, добавим до продажи, все, до ума доведем, грамотно все оформим, найдем новых поставщиков и запустим туда трафик. Примерно 1000 человек запустим, туда посмотрим, какой выход, наблюдаем. И если поймем, что конверсия сайта будет... Если тысяча человек будет, где-то примерно 20 заказов, то это, мне кажется, будет стоить того. Ну, смотря какая рекламная кампания будет так выстроена, смотря какой бюджет. В общем, в общем, надо работать, много всего подниму опять. Много людей, много, которые нам помогают. Ладно, все, всем спасибо, спасибо, что нас поддерживаете. Спасибо за ваши комментарии. Всем пока. Пока.